Ну вот сняли с пробокса моторчик и смотрим. Цилиндры у нас, конечно, все задранные до ужаса. Так, вот сейчас смотрим характерный стук, да? О. Так, сейчас повернем. Четвертые цилиндрики, первый. О, даже щель видна, кольца видно вон там. Бля, как люди моторы собирают. Охуенно. И вот, слушаем. Вот это вообще сильно. Этот первый. Вот так вот. Цилиндры, конечно, все посинели. Пятнами такими пошли. Вон, видно, да? Пятна. И в этом такая же история. Вон. О, пятна видно хорошо. А здесь у нас вон какие царапки. Ужасные. Ужасные царапки. Вот тоже все цилиндры посинели. Сейчас придется растачивать. Вот в моторе сколько грязи есть. Так она вся тут и осталась. Нихуя ничего не почистили. Ну, вот тут тоже видим, сколько масла все это бежало. Крышка клапанная у нас идеально вся черная. Как нагар был, блядь, так и есть. Клапаночки проверим потом. Тоже как бы. Почему-то же она фыркала. Ну, грязь. Это все сколько грязи есть, так оно и есть. Ну, вот такая вот у нас история.